Ну что, ложи трубку? Нет, ты первый ложи. Ты ложи. Нет, ты ложи. Нет, не, не, ты ложи. Хоть такие шалунишки, конечно, капец. Давай, давай, ми хорошие, ложи. Ложи. Нам сейчас с тобой, кстати, надо придумать, что мы людям расскажем, чтобы они ничего не заподозрили. Хотя, в принципе, уже все и так, и все уже и так понимают. Да, так что давай, ложи. Ложи, давай, да. А ты, а, а ты подожди, скажи, а ты меня любишь? Точно любишь? А... А... а, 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 а что, трубку положи. Ах ты ж, блин, скотина такая, гадина ты, блин, ползучая. Я, я тебе никогда не доверял. А, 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 ты не положил? Ну, то ложи. Нет, ты первый ложи, давай. Никто не хотел класть трубку первым. Трамп и Путин называли друг друга по имени. Зая и Котя. Котя и Зая. По именам. Це, ну, вот, наверное... Пасі Ромаю і Джульєтти, це ну, така драматична історія любові. І вона от нам з вами просто повезло, вона відбувається прямо на наших глазах. І ви що ждали, коли ці два любящих сердечка там часами висіли на телефоні? Ви ждали, що то про війну? Їм, по вашому більше між собою поговорити нема про що? Трамп заявил, что Путин очень уважает его жену. Президент США Дональд Трамп выступил на брифинге после разговора с российским диктатором Владимиром Путиным. Он рассказал, что глава Кремля очень уважает его жену Меланию Трамп. Где тут про войну? Где? Или давайте по-другому сейчас спрошу. А -а. вы серьезно рассчитывали, что при таких раскладах один буром наїде на другого, Вот там какие-то санкции, И за что? За то, что они одне одного мало в попку поцеловали, да? Нет, про войну они как раз поговорили, поговорили. И даже, я вам скажу, нашли по ее поводу общий язык. Трамп заявил Путину, что глубоко впечатлен ценой победы русских в Великой Отечественной. Американский лидер Дональд Трамп в ходе разговора с президентом РФ Владимиром Путиным заявил, что оказался под глубоким впечатлением от того, какой ценой русским досталась победа в Великой Отечественной войне. А до того в интернетах такие козырный бу, чуть ли не единоличным победителем себе провозглашал. Слабо вот это все Путину было сказать. Двох годин для цього було вполне достатньо. Ну це якщо б вони шукали між собою якогось поводу поругатися, а вони ж про друге. Поругатися, говорить Трамп, я завжди успію. От зараз, подожди, зараз пару тижнів пройде, я так поругаюсь, так поругаюсь. Ви хотіли про війну, Нате? Трамп заявил, что через 2-4 недели скажет, делает ли Украина достаточно для урегулирования. Президент США признал, что с Владимиром Зеленским нелегко иметь дело. Зато с Путиным ему легко. И ему столько времени, чтобы оценить настоящий порыв России до мира, ему столько времени не надо. Ему Путин за два часа объяснил, что более миролюбивого персонажа, чем Вин, в этом мире не существует. И ну, Трамп в его миролюбие уже ни на секундочку не сомневается. Отсюда каральный меч, на который все рассчитывали, застосовываться не будет незачем. Трамп не планирует ужесточать санкции против России и допускает выход США из мирных переговоров. Президент США Дональд Трамп после телефонного разговора с президентом РФ Владимиром Путиным сообщил, что не усиливает санкции в отношении России, чтобы не препятствовать урегулированию войны в Украине, поскольку есть шанс на прогресс, пишет CNN. Я сейчас могу вам просто дать отсылочку на наш позавчерашний сюжет, да мы делали прогноз на результаты этого разговора. Мы там вообще угадали все на 100%, ни где не ошиблась. Потому что ну, это все было очевидно. И что этот разговор для Трампа будет шикарным. Что Путин этого лузера вообще там в лепешку раскатает. Что никаких санкций по результатам этого разговора не будет. А будет, наоборот, попытка прогнуть Украину. Яка, ну, остается единственным препятствием на пути до миру. Где в чем мы были неправы? Вот насколько пустым местом надо вообще быть, Трамп заявил, что Россия и США добились некоторого прогресса. Ранее американский президент положительно оценил разговор с Путиным. Трамп отметил, что тон и дух беседы были отличными, Подчеркнул, что если бы это было не так, он бы не стал этого скрывать. Да мы знаем, что вы нам не брешете. У вас все хорошо, даже отлично. Нам то что все? Что? Я вот не понимаю, нахрена? Некоторые у нас с такой надеждой продолжают еще дивиться на этого неадекватно. А таких, правда, все меньше и меньше. Потому дальше, ну, дальше делаем все, как обычно. На каждый его выпад, ну, просто вообще никак не реагируем. Мовчки все это слушаем и мы тупо имеем его в виду. Трамп, Россия и Украина немедленно начнут переговоры о мире и сами договорятся об условиях. Так Да, что договоримся. А много вопрос. Спасибо, что так вовремя подсказали нам эту свежую, такую, ну, прям неординарную идею. Один вопросик только остался. А кто возьмет на себя смелость, ну, хотя бы как-то намекнуть этому любвеобильному разговорщику, что мы опять пережевываем уже сто раз пережеванное? Аксиос. Трамп сказал европейским лидерам и Зеленскому, что Путин согласился начать переговоры. После этого наступило озадаченное молчание. Президенту США напомнили, что они уже идут. Думаете, ее это смутило? Я вас умоляю. Для чего же треба, ну, хотя бы грамульку ума какого-то надо иметь. И все. Потому я, например, не понимаю, какого хрена он до сих пор крутится у нас под ногами. Чтобы шо? Президент США Дональд Трамп во время телефонного разговора с европейскими лидерами и президентом Украины Владимиром Зеленским заявил, что выступает против новых санкций в отношении России. Беседа Трампа с европейскими лидерами состоялась после его телефонного разговора с российским президентом Владимиром Путиным. По словам собеседников Аксиос, они надеялись услышать, что Путин согласился на прекращение огня или о решении США ввести санкции за отказ сделать это. Вместо этого Трамп сказал, что Путин согласился на переговоры, отметил, что США не будут в них участвовать и выступил против идеи введения санкций в настоящее время. По словам собеседников Аксиос, некоторые лидеры казались удивленными и шокированными в ходе разговора. Ну вот, пожалуйста, ну нельзя же быть настолько мы и ждать того, чего, чего ждать, ну просто физически нельзя. Потому я лично оцениваю результаты этого разговора даже позитивно. Раз нам сразу там никаких-то санкций не ввели, это ну, это уже хорошо. Ну, я думаю, недельки за 2-4 вино помнится. И нам обязательно еще что-то прилететь Поэтому эту идею Трампа свалить с переговорного трека я поддерживаю обома руками. Иди в баню и не маяч. Толку с тебя все равно ноль, один вред. Трамп предупредил Европу, что выйдет из переговоров по Украине. Обещавший остановить войну в Украине за 24 часа, а затем пытавшийся добиться перемирия к Пасхе, президент США Дональд Трамп, похоже, готов оставить попытки заключить сделку с Владимиром Путиным. Ехай, сам знаешь куда. Нам оці добровольні помощники Путіна, які будуть носитися з його хатівками, нахрен не впали. Ну він уже і соскочити нормально не може. Він і соскакує обов'язково з той сторони, з Путінської. Трамп согласився з предложеним Путіним планом переговорів і, похоже, вийшов із мирного урегулювання. Із мирного урегулювання, якого і не було. Була війна, яка ні на секунду не прекращалась, і далі буде війна. Путин получил то, что хотел. Трамп открыл России дорогу для усиления военного давления на Украину. Разговоры о способности прекратить войну в Украине за один день, искусстве больших сделок и силе личности Дональда Трампа забыты. Во время третьей телефонной беседы с Владимиром Путиным президент США не стал оказывать давление на собеседника с целью продвинуть вперед процесс мирного урегулирования в Украине. Вместо этого Трамп и его администрация демонстрируют готовность умыть руки, что дает Путину возможность усилить военный натиск. Да идите уже, идите! І діти, не оборачуйтесь. Все, таке от ощущення, що це не вони з нами, а ми з ними носимось. І це ми питаємося їх, ну, конкретно Трампа, помирити з Путіним. І, кстати говоря, помирили. Самі от того, нічого не потерявши. Нічого. Тому давайте я отак напрямки озвучу то, що от всі повинні почути, почути чітко. Помощі від них ніякої більше не буде. Ніякої. Ну, крім... Кромі тих ошметків, які від Байдена, щоб він і ще їх не остановив, що, кстати говоря, не включено. Санкцій ніяких більше не буде. Не буде ніяких, наоборот. Будуть попитки відмінити предыдущі. Благо, йому не так просто це зробити, але він попитається. А самому Трампу ніоткуди виходити не треба. Бо він нікуди не заходив. Блумберг. Разочарование, тревога, даже отвращение по поводу результатов телефонного разговора Дональда Трампа с Владимиром Путиным на этой неделе вполне понятны. Но удивляться тут нечему. Президент США не провалил попытку остановить войну. Он просто никогда не пытался этого сделать. Ну все, пока. Я, если честно, я бы этому чучелу уже бы внимания бы столько даже и не определял. Ну, просто приходится в унисон со всей мировой прессой держать эту тему в топе. Яка нам і так уже ну, стільки гадості і неприятності всяких принесла. Одним навіть тим своїм трендіжом, про яке то псевдоперемір'я ви розслабили кучу народу у нас в Європі про Сполучені Штати Америки, я вже навіть і не говорю. Нам як то треба вже вчитися потихоньку забувати, що така страна взагалі существує, десь там на карті. Я знаєте, от буквально недавно передивлявся об'єми донатів. Які надходять нам від нашої американської діаспори. Спочатку подумав, що може це тільки у нас, бо я там типу, Трампа ругаю, попитав у колег, які взагалі навіть в політику не лізуть. У всіх приблизно одна і та ж картина. По тим донатам, які можна так знаєте, чітко ідентифіцірувати, таке відчуття, що наша діаспора в Штатах процентів на 80 вимерла. По всім іншим країнам, щоб ви розуміли, картина совершенно друга. От абсолютно друга. Тому я окремо хотів би наголосити, я говорю, не про всіх. І я ну, двічі дякую тим, хто усе ще лишився притомним. Всім остальним, ну, просто хочу так, знаєте, наголосити, що тими вишиваночками, які ви так гарно в неділю в церкву одягаєте, ми війну не виграємо. І що, якщо ви в який-то момент... Переоденете их на касовороточки, мы этого даже не заметим. И если что, то ваш Трамп вам их быстренько организует. У него там с одним своим друганом, кажись, непоганый бизнес який то замутився. Ушаков, Трамп заявил, что Путин может в любой момент позвонить ему, и он с удовольствием ответит. С удовольствием. Как мало ему надо для удовольствия.